Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:25, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Не слишком тепло сегодня было, но температура была плюсовая. На солнце было, наверное, градусов 8 тепла. Честно скажу, утром было очень холодно, потом вышло солнышко, вроде бы как потеплело. Сейчас на моем градуснике 0, поэтому, скорее всего, ночью снова будет мороз. Снег уже практически весь растаял. Надеюсь, что больше снега не будет. Потому как, сейчас, в марте месяце, он совершенно не нужен. Все уже ждут тепло, и я в том числе. В квартире холодно, или может это я стала мерзнуть. Всю зиму не мерзла, а сейчас прям очень-очень мне холодно. Достала уже прям теплые носки, потому как и ноги мерзнут, и руки мерзнут. Вот сижу в свитерах в теплых. Как-то вот так. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, но сирена включается целый день. Насчет бахов сегодня я слышала один раз. Хорошо было слышно. Больше, слава богу, ничего не слышала. Все в городе стабильно, все спокойно, все продолжает работать, ездит транспорт, люди живут или стараются жить своей обычной жизнью в такой нелегкой обстановке. Мы сегодня выезжали в город, проехались по магазинам. Кое-что мне нужно было подкупить. Были и в Рукавичке, были в Авроре, были в Посаде, в Чудо. В общем, все как всегда. Один и тот же маршрут, потому как других магазинов у нас просто нет. Немножко подкупила то, что мне было нужно. Что я купила, можете посмотреть дальше в видео. Небольшое событие у нас надвигается через несколько дней. Конечно же, мне говорят, не надо ничего делать, но я так не могу. Хотя бы хоть что-то. Я должна хоть маленький какой-то столик накрыть. Все работают, как обычно. Никто не хочет ничего праздновать. Но все равно, я так думаю, тому человеку, который будет праздновать, ему будет приятно. Честно сказать, я сегодня больше выезжала в магазин, чтобы купить рыбу, потому как буду делать роллы. Так как сегодня понедельник, рынок не работает, поэтому мы съездили в Катрис, и там я нашла то, что мне было нужно. Ту рыбку, которая мне нужна. Заезжали сегодня в Чудо, в Европлазу. Почему заезжали? Потому как мне нужно было в ту аптеку, которая там находится. Ну, естественно, зашли и в магазин. Когда выходили из магазина, говорю Андрею, ну что, попробуем еще раз кофе попить. И что вы думаете? Та же самая ситуация. Снимаются деньги, вроде бы как все проходит нормально, и потом зависает программа, написано «нет связи с банком» или что-то в этом роде. Деньги возвращаются мне на карту, и нам аппарат кофе не дает. Потом мы поехали в мясной магазин, который возле розетки. В розетке без проблем. Зашли без заковырочки, без всего, денежки снялись, кофе аппарат выдал. Мы выпили кофе и поехали дальше. Не знаю, в чем причина. Вот мне очень хочется попасть на хозяина, который приезжает, там заправляет этот аппарат, и просто задать ему вопрос, спросить, почему этот аппарат категорически не хочет выдавать нам кофе. В общем, сегодня смеялись. Вот такая вот история с этим аппаратом. Готовить сегодня ничего не готовила. На вечер, наверное, сейчас пожарю картошку крупными кусками. Все остальное доедаем. Сегодня доели борщ, доели голубцы. В общем, холодильник, можно сказать, на завтра уже пустой. Завтра начну что-то готовить снова. Сегодня людей в магазинах мало. Я имею в виду в продовольственных магазинах. Но зато много, как обычно, в Рукавичке, много в Авроре. Может быть, из-за того, что там маленькие помещения и кажется, что людей много. Не знаю, может быть, так попали.
На улицах, конечно, люди есть, машины ездят, но еще холодновато. Все равно большинство людей находятся дома. Быстренько выбежали, что-то купили, куда-то сходили и домой. Во всяком случае, большинство наших знакомых так и живут. Так живем и мы. Мороз и солнце. День чудесный. Да? Чудесный? Тебе холодно, не? Что-то ты расстегнутый. Холодно. Ух, я так замерзла в квартире. Так и на улице холодно. Снег и мороз. Плюса нет. Сейчас, наверное, -1. Яркое-яркое солнце. Вороны вон ходят. Я так замерзла в квартире, друзья. Отопление как прикрутили, когда была плюсовая температура, так никто его и не добавил. Еле-еле теплые батареи. Я так замерзла, ноги замерзли, всю трусит. Еще вышла на улицу, а тут тоже холодно. Он стоит, кривляется. Ну что ты кривляешься? Стань на солнышке, будет тепло. Так а я на чем стою? На солнышке. И все равно холодно. Стоишь на снегу. Холодно, холодно. Да, ой, -20. Не знаю, как кому. Ну что-то я мерзнуть стала. Ну так оно на самом деле холодно. Старая больная женщина. Поехали. А ты молодой. Поехали в Катрис. А, все равно ж так выезжать. Все равно направо, налево. В Катрис или нет? Да, мне надо в Катрис. Я хочу там рыбу посмотреть. Так посмотреть можно везде. Нет, ту, которую мне надо, везде я не посмотрю. Ой, в общем, друзья, опять закупочки. У сыночка через 4 дня день рождения. Надо хоть роллов сделать, да? Да сделай. Он любит. А говорит, ничего мне не надо. Кричит, ничего не надо. Ну как же ничего не надо? И это ему сделать. Муравейник внутри. Ну вот уж думаю, да, он любит этот муравейник. Так что, наверное, я ему сюрприз такой сделаю. Больше всего любит обычный муравейник с печеньем. Я ему и сделаю. Так что поехали сейчас в Катрис. Посмотрю, если там рыба на роллы найду. Съездили в магазины, были в Рукавичке, в Авроре, в Чудо. В Рукавичке 2 вот таких горшочка для цветов купила. Мне очень понравились цвета. Яркие, красивые, зелененькие, желтенькие. И очень интересно сделанные двойные горшочки. В общем, вот это беленькое достается. Так, ничего не могу достать. Тебе помочь?
Ну помоги, вот мы же с тобой доставали вот эту беленькую. Как она там достает? Она просто рассоила здесь. А, вот так. Ну, отдельно, Вот на, так. на липучке. Вот такой горшочек, и в середину вот такой вот с дырочками ставится. И там остается место, можно водички налить, и все. Для этого она и есть. Очень мне понравились такие весенние или даже летние красивые цвета. Салатовые и желтенькие. В общем, взяла два таких горшочка. Цену, по-моему, 28 гривен. Горшочек один. Не такой уж дорогой. Ну, пластиковые, понятно. Там же взяли вот такую краску для замши нубука. А это уже в Авроре. Щеточку, вот эту 15 листов для чистки одежды. Эту бусины. Бусина шерсть постоянно на нас. Пакеты для мусора. В чудо взяла капусточку. Одну закончилась уже по 13,90. Два бананчика. Дрожжи львовские для хлеба. Это я взяла печенье. 2 упаковки разного. Сыну сделаю муравейник. Очень любит. И сгущенку вареную. Булочка такая вот с маком, очень вкусная. 30% скидкой. Ну и в мясном взяла на котлеты с бедрышек мяса и гуляш свиной. Сама перекручу, потому как что-то мне уже у них фарш не нравится никакой. Все, еще там рыбку взяли в катрисе. Обрезь красной рыбы, такие длинненькие кусочки засолю сама. Это для роллов. И скумбрию свежемороженую одну взяла. Ну так поездили. На улице погода отличная. Сейчас на солнце почти 10 градусов. Снег уже весь растаял практически. Сначала утром было холодно, а сейчас уже тепло. Обрезь вот такую вот взяла. Здесь, наверное, грамм 250. И цену, друзья, точно не помню. Помню 300 с чем-то. Может быть, даже 390. Наверное, почти 400 гривен. Но здесь, конечно, кусочки. Вот смотрите, какие. Длинненькие, прямо кусочки мяса. Видите, большие такие. Сейчас вот это размерзнется. Я ее сама посолю. И отлично будет для роллов. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. Ничего нового, ничего необычного. Слава богу, все тихо. Всем мира, тишины, добра, тепла. Всего того, что я вам желаю каждый день. Крепкого здоровья. Всего самого-самого доброго. Всем до завтра. Пока-пока.